Ребят, всем доброе утро. Может, у кого-то добрый вечер. Мы уже приехали в город. Решили потихонечку переползать на новый объект. Вот здесь вот мы будем штукатурить стены. Это все, во всех помещениях нам будет штукатурить. На кухне тоже. В общем, везде. Тёма тут ванну делал. Сколько, Тёма, 2 года назад, да, или 3? 3 года назад. Вот. Тёмина работа. 3 года назад. Симпатичная ванночка. Сойдет. Сойдет. Это я. Ну все, чего? Сюда мы сейчас просто перевезли пока прожектор, лазер, точнее штатив. Сегодня вечером еще привезем, да, что-то? Ну все остальное. Ну и как все остальное? С того объекта привезем что-то. Вот. Короче, смотрите, вот так вот стены сделаны. Просто зашпаклеваны бетонитом, без штукатурки. Заказчице не нравится. Надо, чтобы были ровные стены. Так что мы будем это делать. Заказчица, кстати, привет. Ирина, привет. Кстати, здесь Тёма делал полы. Тоже 3 года назад. Как полы называются? Плавающий пол, утеплитель. Сколько сантиметров утеплителя? 10 утеплителя? Экструдированный пенополистирол. Ты можешь что говорит. Вот. Здесь утеплитель 10 сантиметров. И сверху стяжка. Где-то такой толщины. Ничего себе. И вот, и, грубо говоря, вот эта стяжка лежит на утеплителе. Ничего не прыгается, ничего не прыгает. Так что пол что будет? Да, по всей квартире причем такой пол сделан. Нормально. Забабахаем тут красивый ремонтик. Все будут довольны. Так, надо свет выключить. Надо, я там нажала на свет. Здесь тоже, второй тоже я нажимала. Все, пошли. Как делать за 3 секунды. Давай, пошли. Приехали в Леруа Мерлен. Песочек такой посыпали тут частями. Короче, перепрыгивать надо, чтобы не поскользнуться. А дальше нету. Опять этот вход закрыт. Вот это морозище у нас. Морозище. Сколько сегодня градусов? Минус 38 было утром, сейчас минус 35. Заколебало этот мороз. Сейчас нам будет купить средство для мытья натяжных потолков. Вот такое есть средство. Для мытья натяжных и речных потолков. 188 рублей стоит в Леруа Мерлен. Больше вроде нету ничего. Видите, ребят, что я нашла? Носки для столов. Прикиньте, носки. Так и называются носки. Такие смешные. Еще вот такие есть. Как будто на собачку. Можно покупать собакам, у кого когти. Такие носки. А что? И не очень дорого. Такие 142 на той терьера какого-нибудь. Эти уже побольше, там 240 рублей. А в зоомагазине будет стоить раза в 3 дороже. Лайфхак такой. Сейчас Тёма покупает чопики. Нужны нам чопики. Это все для того, чтобы смонтировать нам брусочки, которые вот красили. Уже купили гвозди. Для этих гвоздей вот эти подойдут, да? Для толстых досочек толстые, для тоненьких вот поменьше. И еще вот тряпку такую взяли, чтобы потолок мыть. Швабру мы из дома взяли, вот новую тряпочку. 45 штук на 7, сколько будет? Ребят, мы уже на работе. Приехали. Сейчас вот эти дощечки будем упаковывать в полиэтиленовый пакет. А ты взяла? Ну мы же занесли только что. Трещпленку. Мы же заносили только что. Трещпленку? Не взял ты? Я не брал. А где штука? Ну, тряпка. Значит, надо до машины сходить. Тряпка на окне лежит. Взяли вот из дома эту швабру.
И новую тряпку купили. Чтобы потолки мыть. Да. Сейчас Тёма ее насадит сюда. Потому что кто-то грязными руками трогает потолок. Я понимаю. Но мы тоже пачкали. Вот лишь бы она надеялась. То швабра-то одевается. Так, кнопочку нажимаешь. Шмяк. Шмяк. Все? Так ты ее выдвини, покажи, как она еще надвигается. Так вот. Она гибкая еще, видите какая? Ну, вот так вот точно. Да. Удобно. Вон, вот эта штука гнется в разные стороны. Вон она. Дрын-дрын-дрын. И вот это средство для мытья потолков, которое купили. Тёма будет, вот допустим, где у нас место, которое видно хорошо? Вот прямо посередине. Не знаю, видно вам или нет, там все спрятано. Сейчас я возьму стремянку. Чего, так не достанешь? Так. Тут все в пятнах, да? Угу. Так что вот, и все, мы сейчас собираемся и уходим. Все вроде у нас прибрано уже. Попьем сейчас кофе. Мы вот купили пирожки с яйцом, 2 штучки. Сейчас попьем кофеек. Тут одна есть такая. Тёма попьет вот это кофе. Чайник поставлю. Чайник я поставила кипятиться. Вот Тёма моет потолочек. Хорошо вообще отмывает. Хорошо отмывает средство вообще. Так, как я делаю? Беру, мазываю. Так, и пошла. Вот здесь вот прям вот посередине вот видно очень хорошо пятно. Вот сейчас посмотрим. Да и там было много пятен. Сейчас ничего нет. Вот сейчас вот. Во, уже чуть-чуть задел, уже смывается. Да, убирается. Еще раз пройди по этому же месту. И сейчас зашибись. Хорошее средство. Зашибись. Вот такое. Не требует смывания, не оставляет разводов. Не повреждает ПВХ, хромированные и никелированные поверхности. Короче, хорошее средство. Для потолков натяжных, по крайней мере, точно. Вот проверили, можно сказать, на своем опыте. Вот здесь вот пятен много. Вот тут вот отсюда видно хорошо. В этом углу и в этом. Зашибумбочка. Реально даже разводов не оставляет. Так что вот такой лайфхак. А у меня вот так вот торчит футболка. Погнали дальше, я покажу. Вот здесь вот кисольчика. Сейчас сделаем тут. Даже вот даже грязь есть. Угу. Ее потом выстирать можно, тряпку эту и все. Убрать, чтобы она была... Причем мы не профессионал, мы делаем первый раз. Смыванием? Так же, как и вы смотрите. Смываем, да, первый раз. Прям в углах вот. Вот, да-да-да-да. Вообще зашибись. Вообще круто. Там вот еще. Вот в этом, вот у этого угла. Вообще зашибумба просто. Мы сейчас складываем доски. Сейчас покажу, как мы это делаем. Чтобы каждая досочка друг друга не касалась, потому что они немножко все равно еще липковатые. И чтобы не закосячить, по 3 штучки у нас влезает в одну. Вот таким образом заворачиваем одну. Блин, держать вообще неудобно, конечно. Сейчас. Вот так вот, чтобы она закрыта была. Теперь вторую сверху. Держишь? Держу.
еще одна плеть. Четвертую еще хочешь? Ну, по 3 штучки сматывается. Так вот, и все они отдельно друг от друга лежат. Так и перевезем. И с этими также, может, по 2 штучки там, как получится. Все, мы уже вещи вывозим. Сейчас это все занесем в машину и придем еще за досками. На колонку. Колонка зачем? А ты зарядку от нее взял? Да. Я со стульчиками и с этими палочками еду в лифте, а те большие не влезли. Тёма их тащит вручную. Доски маленькие положили в машину, а большие наверх, на машине. Смотрите, у нас сколько тут инструмента. Вместительная машина такая. Надо, едем нормально. Ничего, главное не закоцать. У него тут тоже вещи, сумки. Приехали еще в магазин «Лес и дом». Тёма купил вот такой пистолет. Посмотрели, сколько он стоит на Озоне. Он стоит 1300. А Тёма купил за 700 рублей. У нас вот здесь вот. Ничего себе. Что-то на Озоне вообще цены завышают. Все, сейчас уже точно едем на работу. Никуда больше не заезжаем. Доехали мы до работы. Вот, досочки вот эти вот коричневые будут на этой стене. Тёма разбирается дизайном там. А вот эти вот уже досочки светленькие будут вот здесь. Вот так вот. Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун. Тун-тун. Это я. Еще пока не разделась. Прохладненько. На улице у нас мороз. Мы 3 раза сейчас ходили, заносили инструмент. Очень много всего надо просто. Так, ладно, я сейчас согрею кофе, попьем. Ой. Надо как-то отогреться побыстрее. Смотрите, какой смеситель прикольный. Просто нажимаете так вот, и вода идет. А воду менять надо вот этой штуку. Крутишь и все. Горячая. В эту сторону кипяток. Так, допустим, прохладная, так холодная. Прикольненько. Необычный такой смеситель. Тёма он уже по размерам отпилил 5 досочек. 6-ю уже делает. Работаем потихонечку. Еще одна осталась. И на кухне досочки будут готовы. Потом будет уже крепления какие-то делать. Да, вот от пола и до потолка. Ровненько будет. Видишь, она сейчас загиб, но ее можно будет прикрутить. Угу. Вот такая доска. Мы надеемся, что ее можно будет приколотить. Да, очень надеемся. Вот таких же будет 7 досок. Угу. Ну да, прикольно получается. Нормально должно смотреться. Главное их к стене прикрепить, потому что они, видите, вогнутые немножко. Тёма уже напиливает маленькие дощечки. Смотрите, какая красотища! Видите, что Тёма делает? Я весь умудохался. Первый раз делаю такую штуку. Здорово вообще. Еще так ровненько вымерил, чтобы прямо ровно до порога подходило расстояние. Вот так вот выглядит. Последнюю штучку осталось. И потом еще в коридоре
Время у нас уже почти 5 часов. Кстати, штучку осталось, потому что в коридоре 13. В коридоре они поменьше размером, но их больше. В 2 раза. Надо будет сразу по 3-4 штуки делать. Как тут? Ну, прикольно выглядит. Нечёшно, нечёшно так. Все. Вот смотрите, как получилось красиво. С этим мы закончили. И там тоже с досочками закончили. Вот так вот это вблизи выглядит. Элемент такой декоративный. Здорово. И в прихожей. Такая красотища получилась. Все четенько. Тёма прям так подрасчитал, все подмерил, что ровненько везде все получилось. Вот и все. Нормально, и так сойдет. Какой сойдет, вообще зашибись. Можно идти домой. Протусовались тут опять столько времени. Да? Все за собой прибрали. Мы уже выехали. Сейчас заедем в ДНС. Бабушка позвонила, говорит, нужна микроволновка ей. Попросила съездить купить. Сейчас вот заедем, купим какую-нибудь микроволновку и отвезем ей. Мы знаем обходные пути, как заходить в магазин через парковку. Зашибись. Эй, куда лифт уехал? На 4-й этаж уехал. Тебе обходные пути. Но все равно не надо обходить туда, а то магазин, вход только главный, центральный, а мы паркуемся за магазином. Лучше бы с ухода зашли. Надо было тогда туда идти сразу. Потому что 4-й этаж. Ну сейчас приедет, ничего страшного, зато в тепле. Да. На улице минус 35. Холодрыга такая. Лучше подождем. Режим работы паркинга с 10 до 9. Ты, Саш, Минус он, приехал. Есть. Приехал. Сейчас проедемся с вами. Садись, да? На третьего? На третьего? 4-й, да, вроде 3. Какой лифт у нас тут? Поехали. Из подземного. Вау, выезжаем. Вот ДНС приехали. А дальше там, кстати, крокодильчик лежит. Так, сейчас надо найти недорогую микроволновку. Самое главное, чтобы была очень простая. И небольшая, бабушка говорит, потому что большая не влезает в шкаф. Что-то подорожали, да? Вот, в конце. 399. Какая? А вот это Видео, чё? не видео и была вроде. Черная? А, да, у нее вот такая была. Вот точно такая же. Точно? Да, но еще есть такая вот сверху. Цена одинаковая. Вот еще есть. Вот смотри, есть 3000. Декс что-то я не хочу. А это тоже Декс. Вот такой возьми. А, это уже дорогая. Не, ну а что, не такое, недорогое и простенькое. Вот есть 3899. Что за фирма такая странная? Я вот что. Давай возьмем, как была тогда. 4000 это стоит. Да, точно не работает у меня? Ну, она говорит, ничего-то перестала работать. Точно. Ну, говорит, да. Ну, видишь, опять же, гарантия у них год, что у этой, что у этой. Год? Да, у этой тоже год. Я. Ну, написано. Год. Черненькая. Ну, черная ей по-любому не понравится. А, так везде есть. И Panasonic год. Так везде год, да. Может, у дорогих только он. Вот, туда вот это. Сейчас спрошу у нее. Мы купили такую микроволновку бабушке. 3999 стоит. Пока ждем, когда принесут коробку. Тема отдыхает. Че сидишь тут? Все, купили микроволновочку. Сейчас едем до бабушки. Дома сегодня будем, наверное, в 12 часов. Ноги устали уже, как бы, да.
На, сюда. Целый день на ногах стою. У тебя ещё- Да. а у тебя еще плоскостопие. Приехали. А сейчас приехали? А сейчас приехали? Приехали. Так, это куда открывается? Парковочка. А, ну блин, да, я потом Ребят, у нас 10 часов вечера. Мы пошли инструмент с работы забирать. Да. Мы приехали вот снова здесь, где потолки делали. Бабушке микроволновку отнесли. Все, ей понравилось, все хорошо, работает. Проверили. А сейчас идем забирать оставшийся инструмент здесь. Придем домой. Ой. А еще мы же еще понесем на квартиру, да? На ту. Мы еще. Это называется рабочий класс. Рабочий класс. Мы еще сейчас повезем инструмент этот на квартиру, где будем ремонт сейчас делать. Отвезем туда. Хорошо, когда есть своя машина, потому что без своей машины я бы уже давно заколебался и не стал бы ничего возить. Угу. Так на машине доехал, я даже как всегда давно. Представляешь? На машине пока ехал. Да, я что устал, ноги устали, что-то поесть, поесть. И руку чуть причинила. Ага. Домой приедем реально к 12 часам. У меня были моменты раньше. Надо было бег сдавать. И я с утра работал до следующего утра. Ну тогда надо было бег такие сдавать, и сроки просто люди ставили. Не было варианта. Сейчас не вижу смысла просто так работать, потому что ты когда до утра работаешь, он целый день спишь. Так, все, собираем оставшиеся. У нас то, что осталось, еще у нас палки вот эти вот остались. Здесь уже ничего больше нету нашего. Все убрано. Вот микроволновку нам надо забрать. И вот пакет стоит. И все, вроде уже остальное мы все убрали. За собой прибрались. Здесь тоже ничего нету. Все? Вроде все. Что называется 10 часов вечера. 10 часов вечера. В чем расколбас пошел опять? Так, да, забрать. Меня так вообще вырубает уже. Глаза закрываются. Следующий заход. Едем на новый объект. Сейчас будем там снова. Что делать? Штукатурить стены. Сейчас? Да, дали на ночь. Ага, сейчас у меня уже ноги не ходят и глаза не видят. Нам надо забрать вилки, ножик. Ой, так, тут зачистка еще. Пакетик. Тёма, тебе коробка нужна из-под прожектора? Там прожектор. А? Там прожектор. А, там прожектор. Так, там прожектор. Зубочистки надо забрать, это надо. Так, валик чей наш, нет? Нет. Вон пакет. Нет. Валик. Нет, не наш. Оставить тут, да? Да. Вон пакет. Ну все, давай собираться. Ну все, мы переехали уже наконец-то на новую работу. Вот. Переехали мы еще. Ну, уже все, с объекта с того ушли. Все. Вещи наши здесь. Так что вот так вот, ребята. Все, время уже почти 11 часов вечера. Нам надо уже ехать домой, спать быстрее. Уже глаза закрываются. Все, ладно. Едем домой. Добрались наконец-то до дома. Иду кормить Зевсушечку. Быстрее. Спать уже ложиться пора. Иди кушай. Иди, молодец. Хороший. Иди кушай. Умница. Ладно, ребят, все, мы пошли спать. Устали вообще очень сильно сегодня. Всем пока.